Так, ну а теперь о проблеме этого мотора, конкретно вот этого V8. Это, в принципе, касается моторов всех линейки ВАГ. Чтобы было понятно, это 1.8 Passat турбо с 97 года, которые вплоть по 2005 год шли. Это все Audi с V6 моторами, Audi A4, Audi A8 с двигателем V8 и V6. В общем, проблема какая? Вот здесь вот у них стоит ремень ГРМ. То есть, ну, вот здесь и вот здесь. На башке по два распредвала. То есть, один распредвал тут стоит, другой здесь. Ремень проходит только через вот этот распредвал. То есть, ну, через крайние распредвалы ремень проходит. А второй распредвал между первым распредвалом соединяется вот этим вот гидронатяжителем и цепью. На этом гидронатяжителе есть пластиковый сапожок. Если этот сапожок, не дай бог, лопается или трескается, он пластмассовый, у вас разъезжаются валы, гнет клапана, и хорошо, что это произошло, если, к примеру, скажем, при запуске мотора. А бывает, такое происходит на оборотах. Тогда у вас просто отрывает клапана, 1, там, 2, 3, расхерачит всю бошку, весь блок, ну, мотор полностью на выброс. Как понять, что пришло в негодность это чудо? А понять очень просто. При запуске двигателя, Вов, а ну заведи двигатель. Сейчас он заведет мотор, и слушайте, когда он заведется, будет у него характерный треск после простоя. Слушаем. Слышали, да? Этот страшный звук. Глуши его. Так вот, если он сейчас повторно заведет, и этого стука не будет и звука. Заведи повторно машину. Слышите, да? То есть мотор работает после второго раза уже, он нормально завелся. Теперь глуши. Так вот, это для тех, кто покупает такую машину. Объясняю, почему это важно. То есть, если машина прогретая стоит, заведенная, попросите заглушить эту машину. И пускай она постоит, пообщайтесь, посмотрите машину, там, походите, чтобы она постояла там полчаса хотя бы, там 15-25 минут. Осмотрите, пока нравится, не нравится, поговорите с владельцем этой машины, что он вам расскажет про этот двигатель. Побольше про двигатель расспросите, что он делал, что он не делал. И потом, через 25 минут, вы ее заведите. Если вы услышите вот такой треск, нужно менять гидронатяжители. То есть, их скоро произойдет то, что придет хана двигателю. Но если их поменять сейчас своевременно, то в принципе никаких проблем не будет. Цена вопроса, конкретно если с двигателями V8, 12 тысяч рублей, только в оригинале новый. И на двигателе 4-цилиндровый, 6-цилиндровый где-то 7 тысяч рублей. Но это стоимость запчасти плюс стоимость работ. Работа, естественно, кто-то сам делает, кто-то на станции. И зависит еще от кого. Там либо АРО-сервис, либо это конкретный сервис. Но делать это нужно обязательно. Вот такая вот хитрость мотора такого, это вот знаете как, запланированная поломка, то есть запланированный выход из строя, я считаю. Потому что если бы конструкторы сделали эту деталь металлическую, скажем, да, или немножко поменяли компоновку этой детали, я думаю, что проблем у этих двигателей вообще никогда никаких бы не было. Но поскольку мы имеем вот такой двигатель, надо на это внимание обращать. Поэтому ставьте лайки, кому понравилось по поводу двигателя. Такие двигателя надо очень тщательно смотреть. Как бы наш двигатель не дымит, тянет хорошо, он мягкий, крутится хорошо, как бы претензий нету. Единственное, что треск при запуске двигателя после простоя машины. Не когда сразу она завелась, а после того, как она постояла там 10, 15, 20, 30 минут, у кого час, бывает ночь. Все зависит от степени расхлябанности. Поэтому всегда на это обращайте внимание.